Там независимый профсоюз, это защита труда. Вот я его хочу представить, это председатель всеукраинского независимого профсоюза защита труда Олег Верник. Уважаемые работники Ижмаша, шановные сотрудники Пердонмашу, я приехал с Киева сегодня утром, чтобы поддержать вашу борьбу. Наш профсоюз Ахеспрати. Пока еще небольшой привет вам, киевлян, Привет нам всем! От наших побратимов по профсоюзной борьбе во многих городах Украины. Наш профсоюз Ахеспрати уже перешел э, Рудыжи Киева, Днепропетровска. На прошлом месяце... Нас поддержали шахтеры города Нововолынска. Я хочу сказать вам, что 75 шахтера шахты Пужанская вступили в наш профсоюзах из Прати. И я позвонил им вчера вечером, и они просили передать их шахтерские слова поддержки Борьбе Южбаша. Поблагодарим наших братьев с Волыни. Казалось бы, наша борьба за зарплату – это мелочь, когда есть глобальные проблемы скинуть Порошенко и и прочую гоп-компанию. Да, это так, но поверьте мне, что все начинается с нашей борьбы за зарплату. Сможем ли мы лишь Маша, побороть эту систему, то поверьте, найдем силы побороть и этих всех клонов у, у власти. Поэтому все начинается с малого. Профсоюзная борьба в начале, политическая борьба След за ней. И полная реконструкция власти, полное смятение этой системы. Я хочу поблагодарить те политические партии, организации, которые уже сейчас это понимают которые рядом с нами, которые понимают задачи и цели рабочей профсоюзной борьбы. Благодарю вас, ребята. Спасибо вам огромное. Завершаю <плодисменты> свое выступление следующими соображениями. Вы знаете, администрация Южмаша... Говорит о том, что нет денег, нет денег, нет денег. Ребята, извиняйте, мы ищем там в Китае, в Бразилии, а, в, Америке, в Америке. Да, сейчас пустили информацию. Вот в нас купят, и все будет классно. Вы знаете, денег у них нет. Но вот для того, чтобы бороться с независимыми профсоюзами, почему-то деньги не находят. Все откуда-либо в управление юстиции, в чтобы, Днепропетровске, чтобы затормозить наши проспилки за да? Нашли деньги. Деньги находят и на юристов, чтобы закрыть там первичку на ЮМС, независимо от за горняков. Закрыли по суду, тоже деньги нашлись. Поверьте, то, что они считают для себя выгодно, то, что давит рабочее движение и профсоюзы, на это деньги не находят. Поэтому наша сплоченная борьба Наша акция, одна за другой, в том числе и сегодняшняя акция, должны заставить их понять. Находите деньги на то, чтобы давить профсоюзы. Найдете деньги на зарплату для рабочих из жмаша. Хватит дурить, хватит этих вытребенек. Достаточно натерпелись пять месяцев задержка зарплаты. Я как юрист по образованию прекрасно знаю. Заплатишь зарплату, открывается уголовное дело, и ты садишься в тюрьму. И что мы видим? Прокуратуру обращались мы уже с вами не раз. И что открыли уголовное дело против директора Ижмаша. Черт два открыли. Все куплено и продано с потрохами. Поэтому только наша борьба с вами, не столько в судах, сколько на улицах, обеспечит нашу победу. Зарплату! Зарплату!